Вот скажите мне, вы с собой честны? Вы себе во всем признаетесь? Оправданиями боретесь с чувством вины или сомнением не поддаетесь? Если знаете вы, что не так хороши, и поступки, и мысли бывали, будут совесть и муки у вашей души, или и в мыслях не будет печали? Если что-то не так, вы вините других? 300 000 причин назовете? Ну, конечно, у вас нет изъянов своих, а в других и соринку найдете. Да. Вы просто признайтесь себе хоть разок и живите с чистой душою. Уберите из мыслей ненужный песок и гордитесь по праву собою.